хранить данные так, чтобы их никто не мог подделать и никто не мог подменить задним числом. Это все получилось благодаря распределенному хранению данных. Если мы раньше всегда жили в мире, когда какая-то база данных хранились на каком-то одном месте, например, на одном сервере, к которому все подключались, и любой, кто имеет доступ до этого сервера, мог каким-то образом изменить данные, в результате чего другие бы получили ошибочные данные, то появление блокчейна сказало: мы эти записи будем хранить на много-много компьютеров и везде одинаковые. Володя передал Андрею циферку 1, и вот все компьютеры записали. Володя передал Андрею 1. Если Андрей придет и скажет: Володя мне ничего не передавал, а почему сотни тысяч компьютеров записывали, что передавал? А он это самое подговорил. То есть, как это? Я в один момент пошел со всеми этими людьми, которые отвечают за компьютеры по всему миру, сказал: ребята, подделайте-ка там. Это нереальная ситуация. Этот момент был решен, который потом столкнулся с такой проблемой. Неужели нам надо на каждый новый сервис брать и поднимать тоже такое гигантское количество компьютеров? Это был вопрос масштабируемости. Ответом на проблему масштабируемости стал блокчейн Ethereum. Это первый блокчейн второго поколения. Виталик Бутерин додумался до супергениальной идеи. Если я могу передать человеку единичку и какой-то текстик, если мы можем с этой циферкой посылать текст, так текст же это же программный код. В коде написано: если А, то Б. И когда эта транзакция совершается, все компьютеры записывают: произошла транзакция с одного адреса на другой, и у ней вот такой вот хэш, который неизменный, и выпилить его нельзя из блокчейна, и он там навечно, и все его могут видеть. Получается, что это неизменный открытый код. И благодаря этому я могу запустить первую транзакцию, потом я отправляю вторую транзакцию, где у меня в тексте указано: посмотри-ка на хэш такой-то, посмотри, что написано в тексте, и выполни, что написано. А потом я пускаю третью, в которой у меня написано: посмотри на результат той-то и сделай это. И люди начали писать смарт-контракты, которые обладают открытым исходным кодом, который не подделываемый и который начал позволять создавать нам токены. Что, в принципе, звучит приблизительно так: если мне на этот адрес пришла там монетка, создай другую монетку и отправь ее на тот адрес, с которого она пришла. И все это заключается в том, что люди сказали: вместо того, чтобы вам брать и поднимать свои блокчейны для вашего сервиса, вместо этого создайте токен на нашем блокчейне. Наши майнеры тогда предоставляют безопасность сети, а вот наша платформа дает вам возможность и безопасные токены, как если бы у вас был ваш собственный блокчейн. Ну, просто вы транзакцию оплачиваете в нашей местной монете. И появилось понятие газа, которого раньше не было. Что это такое за понятие газ, которое начало встречаться? Получается так, что если я могу взять и запустить какую-то программу, я могу зациклить процесс. Например, отправляю транзакцию: если на адрес 1 придет монетка, переправь ее на адрес 2. Беру второй: если на адрес 2 придет монетка, переправь ее на адрес 3. Потом делаю третий: если на адрес 3 придет монетка, переправь ее на адрес 1. А у нас же там написано: если на 1 пришла, перейди на 2. Это что, у меня монетка будет вот бесконечно долго так кружиться и занимать вычислительные мощности, и просто это бесконечная транзакция зацикленная. Так как машины не любят ничего бесконечного, умные Виталик Бутерин и сообщество сказали: каждое действие в нашей сети требует какой-то оплаты в газе. Например, передача токена – это там 21 тысяча газ. Каждое действие, которое возможно сделать, плюсование, умножение, требует газа. И я, когда собираюсь взять и запустить какой-то каскад событий, я вкладываю заранее какое-то количество газа на выполнение. И я понимаю, что если операция будет иметь столько много действий, что она затратит весь газ, транзакция скажет: не получилось, до конца не вышло. И это освободило сеть от любого спама. Почему? Потому что если вы хотите, соответственно, что-то заспамить, вам за это надо платить. И говорят: хотите спамить, платите за спам. Все было хорошо,
до одного момента, когда стало непонятно, а вот есть разные протоколы, появляются платформы. А как мне вообще передать монетку или данные даже из одного блокчейна в другой? И это стало проблемой интероперабельности. То есть одно дело, что я на блокчейне Ethereum создавал там миллион проектов. Почему не обойтись одним Ethereum? Получается так, что нельзя быть одновременно и высоким, и низким. И некоторые сервисы требуют абсолютно противоположных потребностей. Например, это может быть скорость транзакций в противовес приватность. Если мне надо делать анонимные, зашифрованные транзакции, мне надо передать какие-то шифры, то есть затратить время на передачу какого-то количества данных, чтобы другой человек их получил, проверил и сказал: ну да, все, я тебе верю. А второй момент – это скорость транзакции. Правило, она полетела. Но она тогда не зашифрованная. Не получается все делать на одной платформе. И именно поэтому начали появляться другие платформы, кроме Ethereum. Ну вот представьте себе табличку Excel. Представьте себе, что есть много разных сепаратных табличек экселевских. И я меняю в одной значение, а значения меняются и даже в других. И вот это как бы интероперабельность, когда я могу данные из одного блокчейна легко передавать в другой. Как мы встречаемся этим в Web2? Ну вот я захожу на какой-нибудь сайт, у меня на этом сайте сразу авторизация через Google, авторизация там через еще что-то, сразу же я могу это там грузить на какой-нибудь Dropbox, параллельно оплачивать это все PayPal, заказать себе Uber, который мне там еще что-то доставит. Это очень удобно. Нам это всем очень нравится. Было бы ужасно, если бы мне надо было заходить на сайт, и это бы у меня требовало разных подключений. Есть протокол общения HTTP, TCP/IP, то есть одна машина понимает другую. Я послал нули и единицы, другая их приняла, сказала: да, все ясно, это картинка. Каждый блокчейн – это свой отдельный коммуникационный протокол. У блокчейна биткоина один коммуникационный протокол, у Этериума другой. Поэтому если я из Этериума пытаюсь что-то послать биткоину, они говорят: что-то не алло, набранный вами абонент временно недоступен. Появилось два интересных решения. Первое решение является мостовым. Его предложил Субстрат. На ней построены Polkadot, Kusama. Они говорят: мы сделаем суперблокчейн, мост между другими блокчейнами. И все, что вам теперь надо, чтобы передавать из одного блокчейна в другой блокчейн, вы когда запускаете свой блокчейн, вы вот туда вставьте крепление к нашему мосту, а мы как мост, мы на вас хоп, и вы по нам будете туда-сюда гонять данные, а мы вам обеспечиваем безопасность, тра-та-та-та-та, все записываем. Вот наш суперпротокол интерблокчейн коммуникации. А второе решение пришло с Tendermint, которые сказали: а можно все делать как пазлы. Если вы запускаете свой блокчейн, вы туда установите модуль, как пазлинка. У него есть input и output. А другие все блокчейны тоже имеют этот input и output, и мы будем друг за друга так вот цепляться. Ну, только представьте, что это не какая-то там четверная пазлинка. У нее там, грубо говоря, бесконечно много этих инпутов, аутпутов. И вот это решение оказалось действенным. Почему? Потому что оно не требует ни у кого считаться с мнением моста. Если в случае Субстрата мне надо так или иначе считаться с этим мостом, то есть мне надо как-то с ним коммуницировать, то в случае IBC-модулей в космосе мне вообще не надо считаться ни с кем. Я могу взять этот Космос SDK, который полностью открытый код, создать свой блокчейн, как конструктор его собрать. Все это дает огромную потенциалы и возможности, что, соответственно, начали создавать немеренное количество сервисов на Космос SDK, которые ведут нас в понятие как интернет блокчейнов. Если раньше мы были в интернете сервисов, где у нас Google сервис, там PayPal сервис, вот мы их там объединяем, то теперь у нас все эти централизованные сервисы получают децентрализованные аналоги. То же самое, что вы делали, мы сейчас делаем так же, только с блокчейном. Зачем это? Когда у нас есть централизованное решение, кто с него получает бабки? Есть я, владелец, у нас компания, мы там директора, мы создали этот сервис, он вам приносит, делает, мы получаем бабки. Ну, мы же его создали. Когда мы делаем его децентрализованным, получается, что его владельцы все, кто им пользуется. Я приобрел токены, значит, я уже владелец, грубо говоря, на то количество токенов.
который у меня есть. Экосистема «Космос» уже сейчас набирает 262 приложения и сервиса, которые используют вот Космос SDK, это называется Developer Kit, чтобы всем разработчикам не надо было заново все писать, подготовили модули с открытым исходным кодом, которые можно вот вставлять в программный код и создавать новые блокчейны, которые будут друг с другом связаны. И вот есть гигантское количество различных проектов на Космос SDK, которые занимаются, как вы видите, там и финансами, инфраструктурами, играми, социальным взаимодействием. Все это гигантское количество различных сервисов. Каждый из них выполняет свою какую-то функцию. Каждый из блокчейнов – это какой-то инструмент, который дает мне какие-то возможности, какой-то функционал. Как это можно представить? Есть вилка, а есть ложка. Нельзя же сказать, что лучше, вилка или ложка. Для того, чтобы макароны кушать, наверное, лучше вилка. А вот чтобы супчик кушать, наверное, лучше ложка. А вот кроме же ложек и вилок, есть же еще молоток. А вот, кстати, молотки-то бывают разные. Есть киянка, есть молоток такой обыкновенный, который для гвоздей, есть кувалда. У каждого из них функционал. Но на самом деле это не все инструменты, которые мы знаем. Например, микроскоп – это тоже инструмент. И мы понимаем, что, наверное, вилка и ложка нужна куда большему количеству людей, чем микроскоп. И пользуются ей, как правило, чаще. Но это не мешает быть микроскопу более дорогим, несмотря на то, что нужен меньшему количеству людей. А почему же столько дексов? Почему не один? Почему столько много разных кошельков? Почему не один? Вот взять бы все и в одно, и свалить. Это и есть такое главное отличие централизации и децентрализации. В децентрализованном мире у нас на каждый вопрос должно быть много решений. Потому что если у нас одно из решений выходит из строя или ломается, у нас всегда находится ему альтернативное решение. В наших интересах, чтобы было много различных решений. Для того, чтобы пользоваться блокчейном и чтобы пользоваться всей экосистемой, ничего другого не надо, кроме вашего адреса. И если в Web1 введите логин и паспорт, весь Web2 авторизуйтесь при помощи Google, уже не надо вводить логин и пароль. Что такое Web3? Web3 – это Connect Wallet. Нам не надо от вас ни паролей, ни телефонов, ни ваших мейлов. Все, что вам нужно, чтобы реально оперировать со всей экосистемой, это ваш адрес. Как вообще понять, ваш ли это адрес или чей-то чужой? Адрес генерируется из мнемоника. Объясняю теперь на пальцах, что это такое. Представьте себе, что у меня есть числа. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, во-первых, я могу их всех сложить. 1 плюс 2 – это 3, 3 плюс 3 – это 6, 6 плюс 4 – это 10, 10 плюс 5 – это 15. То есть я могу сказать, 15 – это адрес. Как вот этому адресу узнать, из чего он был создан? Давайте догадайтесь, из чего я получил 15. Ну, во-первых, 15 я мог получить из 5, 5, 5. 15 я мог получить из 1, там 3, типа и 5, да, 1 умножить на 3, 3, 3 умножить на 5, 15. То есть ответ 15 имеет гигантское количество решений. Представьте, что у меня есть задача, на которую уже дан ответ. Какие была задача-то сама? Вы начнете подбирать задачу. В случае с цифрой 15 это достаточно быстро мы можем найти. А теперь представьте, что я говорю, вот это ответ. Какая была задача? И вы такие, Матерь Божья, как вы его получили? Получили его при помощи хэш-функции, это что-то очень страшное, но грубо говоря так, если у нас уже есть ответ, то мне к нему решение подбирать, очень долго. Но если я сразу говорю, такая вот была задача, 1, 2, 3, 4, 5, я сразу взял, сложил, действительно получил 15, проверил, да. Есть гигантская засекреченная задача и есть решение. И решений этих может быть очень много. Но если мне известен путь и ответ, то, предоставив задачу, я могу всегда сразу сказать, задача соответствует ответу или не соответствует, проверяется это быстро. Таким способом мы можем взять и создать себе адрес. И для создания адреса
нам с вами придется запомнить всего-навсего 24 слова. Для того, чтобы использовать экосистему Космос, есть два шикарных способа. Первый способ – это для мобильных приложений, таких как iOS и Android, Cosmostation Wallet App. Второй – это для браузеров, Kepler Extension. Мы берем, находим в App Store или в Google Play Cosmostation. Сразу то, что мы увидим, Cosmostation Wallet for Cosmos и Atom. Мы увидим, что здесь большое количество скачиваний. Нам надо нажать на кнопку Install, и каждый из вас это может сделать самостоятельно. И мы нажимаем «Открыть» для того, чтобы вы могли пользоваться блокчейном не через командную строку, а через удобный пользовательский интерфейс и при этом быть уверены, что никуда ваши приватные данные не денутся. Когда я создаю свой адрес, на самом деле все адреса уже существуют в блокчейне. Просто не о всех есть записи. Записи в блокчейне есть только о тех адресах, которые сделали хоть одну транзакцию с себя. Когда я создаю себе адрес, как это называется, просто при помощи рандома набирается 24 слова из большого списка 2048 слов. Выбираются они в определенном порядке. Вот какова вероятность то, что вы из 2048 слов выберете одинаковые 24 слова вот по порядку. 24 в 2048 степени. Это превышает количество атомов во всей наблюдаемой нами Вселенной. Поэтому мы нажимаем смело «Старт». Мы видим, что перед нами открывается гигантское количество различных блокчейнов. Нам не надо пугаться, потому что из одного мнемоника мы точно так же можем создать себе адреса во всех других сетях. Нажимаем «Космос». Разные варианты есть. Restore, у вас уже когда-то был адрес, и вы хотите его возобновить, используя либо приватный ключ, либо мнемоник. Мнемоник или приватный ключ. На самом деле это одно и то же. Просто разные формы записи одного и того же. Вариант Watch Only Address. Это когда мы можем просматривать адреса. В блокчейне вся информация находится в публичном доступе. Каждый может видеть, что происходит с каждым из адресов, с его балансами. Мы нажимаем Create. Мы от балды взяли 24 слова. Такой вот адрес у вас сгенерировался. Мы вам покажем ваш мнемоник, только мы вас предупреждаем. Если вы его потеряете, вам его никто не восстановит. Рекомендуем хранить ваш мнемоник офлайн, то есть не подключенным к интернете, на бумажке записать. Переживают не за приложение. Приложение еще ни разу не взломали. А переживают за что? Вы берете что-нибудь, набираете на своей клавиатуре, а у вас там приложение говорит: а вы ошибку допустили в слове. Мы же понимаем, что если они проверяют ошибки в наших словах, они, наверное, читают наши слова. Каждый антивирус – это главный вирус. Когда мы даем какому-то антивирусу разрешение все смотреть и все сканировать, мы ему говорим: и пароли наши смотри, и все наши переписки, где, как эта информация хранится, как она используется, непонятно. Мы можем доверять приложению Cosmostation, потому что они информацию шифруют. Но если вы дадите Siri просмотр всех приложений, root-права и прочее, то ошибки вашей кибербезопасности, кликаем «Показать мнемоник». Он говорит: я мнемоник в себе в приложении собираюсь держать и хранить. Когда ты будешь отправлять транзакции со своего адреса, чтобы узнать, что это твой адрес, блокчейн спрашивает: докажи-ка, что это твой адрес. Мне кто угодно может здесь прислать запрос: отправь с этого адреса 1000 туда-то. Почему я должен это сделать? Это вообще твой адрес? Для того, чтобы доказать, что это мой адрес, я должен его подписать мнемоником. Неужели я каждый раз должен вводить эти 24 слова? Ну, раньше так и было. Когда у нас была командная строка, каждый раз приходилось писать send transaction с этого адреса на этот адрес, enter, подпиши транзакцию. Вводится 24 слова, тут же возникают риски. Вдруг червь какой-нибудь, чтобы я его много раз не вводил с клавиатуры и не вставил под угрозу, надо, чтобы кто-то за меня его подписывал. Сама транзакция, она подписывается внутри приложения, а выдается уже из приложения, уже подписанная. Не видно, чем ее подписал, но видно, что подпись моя уже. Проверили, отправляем. Если подпись не твоя, он говорит: ничего не знаю, я ничего не отправлю. Приложение хранит ваш мнемоник
оно говорит, я буду подписывать твоим мнемоником транзакции, только если ты введешь пин-код. Говорит, я буду подписывать транзакцию только тогда, когда уверен, что это ты. А чтобы я был уверен, что это ты, ставь мне пин-код 4 цифры и 1 буква. Он говорит, повтори. И вот то, что я вам сейчас показываю, на самом деле никогда никому нельзя показывать. Но почему я вам это показываю? Ну, я не буду никогда пользоваться адресом, потому что теперь любой человек, который знает вот эти 24 слова, может получить доступ к этому адресу. Нам говорят, запишите мнемоник себе на бумажку, храните, потому что никто не восстановит. Мы говорим, крыт, валит, записываем это на бумажку, и у нас появляется адрес. Мы его можем скопировать, можем поделиться. Вот это QR-код. Это не приватная информация. Вот этим адресом можно делиться со всеми, и его знают все приложения и так далее и тому подобное. Неужели нам придется вот в этой гигантской экосистеме космоса записывать себе по 24 слова для всех сетей? Конечно, нет. Есть легкий, хороший способ. Мы идем в Settings, Wallet Manage, выбираем адрес, который мы уже создали, чек мнемоник. Он говорит, я его покажу только тому, кто пин-код введет. Подразумевается, что только мы его знаем. Мы вводим пин-код. Не надо, конечно, делать пин-код 1111А. Он нам показывает мнемоник. Мы говорим, копируем мнемоник. Копировать мнемоник, ну просто очень опасно. Когда ты его копируешь, он отправляется у тебя в кэш. Из кэша у тебя его видит Google Play и прочие все на свете. Поэтому просто будь супер осторожным. И лучше сделай save copy. Raw copy мы его тебе в кэш скинем, а save copy это мы его копируем внутри приложения. И только ты выйдешь из приложения, все будет делетнуто. Клавиатура у Cosmos Station своя собственная, вы не можете использовать. Но вот мы выбираем Save Copy, а теперь мы берем и идем в меню и говорим Add New Wallet. Кроме космоса нам понадобится Osmosis. Не надо нам создавать уже новый. Давайте-ка восстановим его из того мнемоника, который у нас записан. Restore with мнемоник. Paste, Confirm. Набираем пароль. Подтверждение того, что действительно мы хотим, а не кто-то другой. И вот тут мы как раз приходим к тем путям, про которые я говорил. Есть 5 разных путей. Все нули, 2 нуля единица, 2 нуля двойка. На самом деле этих путей можно делать бесконечно много, увеличивая эти цифры. Возьмем, создадим по первому пути. Он нам создал адрес Osmo. И у каждого блокчейна свой, грубо говоря, путь. Но мнемоник у нас один, и мы его можем использовать во всех других сетях. Если теперь посмотрим, то мы увидим, что у нас есть и в Osmosis, и в Cosmos у нас есть адрес. И это 2 адреса по-разному выглядят, но мнемоник у них одинаковый. Нам наверняка понравится Juno. И мы идем опять настройки, добавить новый валет сети Juno, добавь нам. Он говорит, как? Я говорю, восстанавливай с мнемоником. Paste. Confirm, опять вводим пин-код, у нас появляется опять выбор. Опять давай по первому. Давайте-ка посмотрим, а что будет, если по второму сделать. Говорим Add New Wallet, Juno, Restore with Mnemonic, Paste, Confirm, пин-код. Говорит, с первого уже создан. Мы говорим, вот с этого создавай. И вот мы видим, что у нас есть 2 адреса. Один заканчивается на YULH, другой заканчивается на 8R4H. Вот так вот из одного мнемоника я могу создать бесконечное количество адресов. Самое интересное, что если мы сейчас будем пытаться найти какую-то информацию по этим адресам в блокчейне, их не будет, потому что никто ни разу не сделал ни одной транзакции. Но стоит нам на один из этих адресов отправить транзакцию, как история сразу появится, и мы сможем найти любой из этих адресов в блок Explorer. Если вот здесь вот на буковку Е нажать, в интернете посмотреть, он нам будет открывать Mintscan. Account Detail. No tokens, no transactions, no delegations. Просто пустой адрес. Добавить новый в Kava, говорим, по мнемонику, paste, confirm. Он говорит, слушай, вот раньше у Kavы был старый путь,
который начинался в 4418, а потом они сделали новый путь. И если вы создавали адрес после марта 2020, тогда выберите новый путь. Мы говорим новый путь. Он говорит, по новому пути вот такие-то там, тра-та-та, мы говорим, да. Можно и по старому пути создать. Что это будет значить? Когда мы пойдем в Settings и сделаем Wallet Manage и решим посмотреть на наши адреса, мы увидим, что здесь написано Chain Info 8, дата импортирования, такое-то там. И вот есть такое понятие KPath. А вот если мы возьмем и пойдем посмотрим на космос, мы увидим, что KPath, потом мы пойдем посмотрим на Juno, мы увидим, что у нас у одного KPath заканчивается на 3 нуля, а у другого на Juno KPath заканчивается на единичку, а не на 3 нуля. Хотя мнемоник у того и у другого один и тот же. Кошелек — это user interface. И теперь я кое-что хочу вам показать. То, что я сейчас буду делать, не рекомендуется делать никому. И показываю я это исключительно в интересах общего образования. Если я пойду в этот кошелек, чекну мнемоник, я скажу raw copy. Мы идем в Telegram, находим Космическую Академию и пейстим его прямо сюда. Есть. Вот так вот выглядит мнемоник. Скопируем весь наш мнемоник и теперь покажем второй момент. Если набрать Kepler Extension, первая ссылка на Google Chrome. У меня здесь уже нажата кнопка, у вас будет установить. Мы, конечно, смотрим, убеждаемся, что это не какой-то там фейковый, что этому можно как-то доверять, что это именно тот Kepler, который мы хотим найти. Устанавливаем. После того, как мы его установили, у нас в разделе Extension появляется Kepler. И этот Kepler действует точно так же, как и все остальные кошельки. Он в зашифрованном виде хранит ваш мнемоник. И мы добавляем аккаунт. Так вот будет у вас в первый раз выглядеть окошко. Ну, во-первых, есть Sync with Google. Я вам не советую это делать. С одной стороны, это даст вам возможность восстановить доступ через ваш Google аккаунт. С другой стороны, Google будет известно ваша мнемоника. Второй момент. Create account new. Можем import existing account. Можем сделать import ledger. Ну, если мы сделаем create account, он нам опять выдаст либо 12, либо 24 слова. И еще вот здесь, если кликнуть в Advanced, что мы видим? Тот же путь, который мы уже можем изменять. Можем сделать путь 1, 2, 3. И это тоже надо лучше где-то там сохранить на бумажке. А можем import existing аккаунт. Он говорит, введи-ка seed или приватный кей. Мы недавно здесь его скопировали, сюда вставляем, пишем там аккаунт name, тест. В Advanced мы ничего не будем пока менять. Мы говорим next. Он говорит, все создано. Мы открываем Kepler. Можно этих аккаунтов создать столько, сколько вы хотите. Мы идем в тест. И вот наш тестовый аккаунт. Если в космостанции нам приходилось один и тот же мнемоник копировать и прочее, то Kepler удобен тем, что он нам сразу создает с этого мнемоника адреса во всех сетях. И в космос, и в осмозис. И у них, соответственно, есть поддержка полная вот этого списка сетей, а потом у них есть бета-поддержка, то есть не пол. И все эти сети можно удалять или добавлять. Сейчас я покажу, как тоже. Нету в основной поддержки пока еще, например, сети Juno, а вот в бета есть. Ну, мы вот отсюда удалим Juno. Скажем, да, до свидания. Что такое Web3? Это то, к чему к подключению вам нужен только один ваш адрес. Например, набираем app Osmosis. И мы в пользовательском интерфейсе децентрализованной биржи Osmosis, которая говорит, чтобы нами пользоваться, надо подключить свой кошелек. Мы говорим Connect Wallet. Через что? Через Wallet Connect или через Kepler? Мы говорим через Kepler. Он нас бац и подключился сразу. Что это значит? Мы ему дали разрешение видеть наши все там адреса, которые есть. Мы идем и говорим Assets. Есть большой-большой список всего. Помните, мы Juno удалили? Помним. Мы говорим, хотим взять и этот Juno завести депозит. А он говорит, пришел к нам запрос
с App Osmosis Zone. Хотите ли вы добавить блокчейн Juno в Kepler? Это типа экспериментальная штука, у нас нету полной ее поддержки. Мы говорим, согласны. Вы знаете, что приложение App Osmosis Zone хочет подключиться к Kepler. И если вы согласитесь с этим, то приложение App Osmosis Zone будет знать ваш адрес и будет способна отправлять вам запросы на подписание транзакций. Мы говорим, этого мы и добивались. И вот он говорит, можно совершить IBC трансфер, передачу между блокчейнами с адреса Juno тра-ла-ла-ла-ла на адрес Osmo тра-ла-ла-ла-ла. Говорит, available баланс у вас на Juno 0. Так и предполагается. Вот здесь, соответственно, мы по этому окончанию теперь можем посмотреть, открыть Kepler, найти в самом низу сеть Juno, кликнуть и увидеть, что действительно вот он, этот адрес, и совпадает. Это приложение позволяет пользоваться блокчейном Osmosis, автоматически видит наши адреса в Kepler, что очень удобно. Вот все, что нам надо для того, чтобы оперировать со всей экосистемой Космос, с которой мы будем знакомиться с вами далее в следующих занятиях. Если нам вдруг захочется узнать из Кеплера наш мнемоник, мы находим наш тестовый, кликаем и говорим view mnemonic seed. Он говорит, введи-ка ты нам пароль, который у нас когда-то там запрашивал. Мы вводим, и он говорит, вот ваш мнемоник. Более того, мы с этого мнемоника можем взять в Кеплере и сказать, а создай еще один import existing аккаунт. Вставляем опять этот, тест 2, и говорим в advanced, здесь единичку нам поставь, next. И у нас в тесте 1, посмотрим на Juno, был YULH, а теперь мы переключимся на тест 2, мы увидим 8R4H. А теперь-ка мы возьмем и посмотрим, а что же у нас там в космостанции-то было. Мы помним, что у нас было 2 адреса Juno. Мы помним, что у второго, который мы создавали с путем Wallet Manage, все нолики и единицы заканчивалось 8R4H. Ну а соответственно так, чтобы извещить память, первый был, который с нулями, YULH. Открываем наш Kepler 8R4H в тест 2, который мы создали, а в тест 1 вот наш этот YULH, который мы тоже помним. Вот и получается, что неважно, какой у нас кошелек, потому что кошелек не хранит адрес, кошелек хранит мнемоник, который является неизменным паролем к адресу, а точнее является хранителем подписи. В кошельке мы храним подпись, а адрес сам находится в блокчейне. И несмотря на то, что я могу взять и удалить, вот сейчас взять там, типа сказать тест2, delete аккаунт, будь уверен, потом никто ничего не восстановит. Я говорю, не переживаем, тест. Сам адрес никогда не удалится в том плане, что они неудаляемые. Просто я могу либо с адреса что-то послать, подписав это мнемоником, либо не могу. Вот этого первоначального функционала по созданию и по хранению мнемоника вам будет достаточно для того, чтобы оперировать всей экосистемой полностью. И больше ничего другого вообще не надо. В этом главное достижение Web3.